Федор Иванович Тютчев. Есть осень и первоначальный. Есть осень и первоначальный, короткая, но дивная пора. Весь день стоит как бы хрустальный, и лучезарный вечера, где бодрый серп гулял и падал колос. Теперь уж пусто все, простор везде, лишь паутина тонкий волос блестит на праздной борозде. Пустеет воздух, птиц не слышно боли, но далеко еще до первых зимних бурь, и льется чистая и теплая лазурь на отдыхающее поле.